a uh, big road win for us. Uh we needed for this last little push to get try and get to the playoffs as best see we can. Just trying to get to a nice city in the playoffs, just to keep winning and get the momentum going into the la the latter end of the season. It's очень большая и очень важная эта победа для нас сегодня была, чтобы как-то усилить свои позиции для плей-офф, а именно очень сильно нужна такую победа. Take a see your second triple double in the season. It's what you impression with impression from that, especially. I'm kind of upset because I should have had four this season. <laughs> <laughs> so what about the future of the team, about the playoffs? You probably be like the your opponents for the playoffs. Say that again. I said, what do you think? Uh, so, what's your, what's your future division? What do you think? Are you close to the playoff right now? Uh, I think if we just keep winning is the biggest thing. We keep winning, you know what I mean? As, as uh, lower seed or higher, we can get into the standings, is the best, you know what I mean? I feel like we match up good against any team, especially at home. We show we can play with Doness and Kimmich. We just didn't execute at the end. But we can play with any team. We're a good team. We're starting to really come together and play well. Мы просто должны выигрывать как можно больше матчей, сколько нам получится. Мы доказали, что мы можем играть против «Химика», против «Донецка», только в конце немножко нам не хватило, потому чем больше побед у нас будет, тем лучше будет для нас. Что вы поспеете? В первой половине матча у вас осталась какая-то стычка с нашим Рональдом Муром. Что случилось в первой половине против Рональда Мура? Вы были в моем машине. Просто физический баскетбол, ничего больше, чем физический баскетбол. Просто контактный баскетбол и все, не больше. За счет характера, за счет э, самоотдачи каждого игрока на каждом участке площадки. Э, перед игром говорили о том, что мало того, что эта игра очень важна и в турнирном плане, и больше всего, наверное, в психологическом плане. Потому что мы, э, мягко говоря, хорошо играем э, большую часть времени, но в ответственные моменты у нас все валится из рук. Причина, мы знаем, в чем она причина, я не буду об этом говорить, но сегодня мы опять дали возможность вашей команде почувствовать игру и где-то вернуться в игру, но сегодня все-таки нам удалось оставить свои позиции. Я благодарен ребятам за то, что они выложились на все 100%, все, кто выходил на площадку. Я благодарен сопернику, который не дала скучать, наверное, да, и, и нам, и зрителям. Я хочу поздравить всех с праздником. Кто-то должен был сегодня выиграть. Нам удалось это больше, мы победили. Но я желаю нашим игрокам не, не опускать руки и работать дальше, потому что много проблем, много, много ошибок, на которыми нужно работать. Ну а вашей команде идти дальше, работать и работать. Поэтому... Спасибо большое за игру вам тоже. Болельщики, которые поддерживают, понимают игру. Спасибо вам. Очень тяжелая игра. Мы долго к ней готовились. Знали, что она будет нелегкой. И разбирали практически все атаки. Знали наизусть все нападение Киева. Но ну, не справились в первую очередь на подборе. Я думаю, они агрессивнее сыграли на счетах очень тяжелое поражение и в плане турнирном, и моральном. Думаю, нам надо идти дальше, не останавливаться, двигаться вперед. У нас есть шансы бороться в и мы должны бороться дальше. Сделать анализ ошибок нашей игры, взять лучшее и идти дальше. Помогает или нет? Вот зал, поддержка зала. Какое сегодня настроение было в зале? Невероятная поддержка зала, очень приятно играть в такой атмосфере. Зал это наш шестой игрок, это все прекрасно знают. Спасибо за такую поддержку и когда мы проигрывали 20, зал поддерживал нас и двигал вперед. Благодаря этому, наверное, и сделали такой камбэк в конце. Чуть-чуть не хватило в конце чего-то, чуть не забили, не подобрали. Ну, это игра. Какое настроение на следующие игры? Только побеждать, у нас нет больше других вариантов. Ну, Во-первых, хочется поблагодарить болельщиков за то, что поддерживали до последней секунды, и даже когда проигрывали много, как бы продолжали поддерживать, это, это помогало не опускать руки. Тут тоже благодарность хочется выразить игрокам за то, что не опустили руки, бились до конца и... Вот это вот сегодня было взаимодействие игроков и болельщиков, которое как бы помогло нам вернуться. Что касается поражения, считаю, есть две такие основные ошибки по игре. Первый момент связан с игроками, с качеством выполнения просто каждого приема. То, что касается и и самого качества выполнения приема, там заслон получение мяча, завершение атаки, так и тайминга, то есть время выполнения каждого действия. Может быть, важность игры немножко давила на них. И второй момент, как всегда, ищешь в себе, думаю, немножко поздно изменил вид защиты против пикинг-ролла, с которым не справлялись на протяжении двух с половиной четвертей. Когда изменили защиту, стало играть немножко легче в конце смогли вернуться, к сожалению, два проигранных, три проигранных подбора после штрафных как бы не оставили шансов уже в конце. Вот на эту уже концовку не нужно было проваливаться в 20. Ну вы видите сами, что, во-первых, игроки работали очень хорошо, тут к игрокам вообще никаких не ни претензий, ничего, молодцы. Что касается немножко ну, долго мы не играли 10 дней там, абсолютно без игры это где-то видимо не хватило чтобы сразу войти в игру так как нужно вот. а в плане в плане работы в плане того что мы сделали очень большой объем работы проделали там, как бы мы успели поработать над некоторыми моментами которых ну, нам, нам не хватает э, сыгранности и вот это вот тайминг этот нарушен прежде всего из-за того что это отрабатывается, как правило, в предсезонном, в предсезонном периоде, в предсезонных играх. Тут, к сожалению, мы прям в играх пытаемся какие-то вещи, новые комбинации, новые взаимодействия отработать. Сегодня начали неплохо наши новые взаимодействия, потом немножко защита изменила свои действия у противника, и мы уже как бы нужно уже по ходу игры изменять те вещи, которые мы должны были поговорить перед сезоном. Михайлюк – это универсальный игрок, который может играть от первой позиции вниз. Он сегодня играл во всех этих позициях и довольно неплохо. Там был один момент, когда вышел слабенько, все остальное время отлично, и в защите отзащищался. буквально один раз провалился. И в нападении взял сегодня вот одна из первых игр, когда он действительно взял на себя инициативу и в какой-то момент даже повел команду за собой. И это радует, что наш парень, наш воспитанник, черкащанин Молодой совсем парень. Не знаю, есть ли еще в Украине дети 97-го года рождения, которые играют в Суперлиги. Вот, и он сегодня потянул команду за собой. Молодец.